Продолжаем утреннее шоу «Будильник», и к нам присоединился гость, с которой мы поговорим как раз-таки о весенней, осенней депрессии, если она существует, и как можно от нее избавиться. У нас сегодня в гостях психолог Марина Вострикова. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Марина, ну как-то нелогично. Ведь весна, все расцветает, новые запахи, краски привносятся в нашу жизнь. Вот это вот зимняя серость уходит, на ее смену приходят зеленые сочные цвета. Откуда депрессия может появиться? Ну, во-первых, у всех все по-разному, да, у кого-то все расцветает, а у кого-то и не расцветает. Здесь же мы говорим про внутреннее состояние, да, и очень часто наши какие-то внутренние состояния, они бывают совсем не связаны с внешними. То есть у нас может быть объективно что-то там прекрасно, да, цветочки, новая влюбленность там у кого-то, да, а какой-то человек, например, просыпается и понимает, что у него в жизни ничего нового не происходит. Более того, у него нет там этого состояния обновления какого-то, да, у него нет этой новой влюбленности, про которую все говорят, или красивой фигуры к весне, или там еще чего-то, да, и он понимает, что в принципе ничего не изменилось, и у всех что-то есть, а у него как-то не так. И он начинает депрессовать. И начинает Как депрессовать. тогда с этим бороться? Как с этим жить вообще? Ну, есть несколько способов, да, то есть здесь, во-первых, нужно понять, что это конкретно депрессия, то есть затяжная, потому что иногда как раз весенние, осенние обострения, они бывают у тех людей, у которых депрессия как бы затяжная, которая уже является таким серьезным заболеванием, да. Которые, здесь, в принципе, депрессуют. да, которые, здесь даже можно сказать, что это вот, болезнь, да, то есть которую нужно лечить, иногда прибегает и очень часто прибегают к медикаментозному лечению, да, когда это конкретно вот депрессия как болезнь. Но всем нам свойственны именно депрессивные состояния, такие эпизоды, которые бывают и были у каждого из нас, да, то есть потому что человек, он в принципе так устроен, что у него есть спектр эмоций от плюса до минуса, и что-то нас может расстроить, что-то огорчить, это совершенно нормально. Можно да? назвать такой, наверное, тогда не весенней депрессией, а весенней хандрой? Да, и весенней хандрой, конечно. Но здесь, во-первых, есть еще тот момент, что нужно учитывать нашу физиологию, да, потому что после зимы наш организм, да, элементарно там витамины, нехватка витамина D, мы вот все видели, какая это была зима, совершенно не солнечная, да, то есть и как бы, опять же, работа головного мозга, гормоны, то есть все это на нас влияет, у всех организм разный, поэтому, конечно, это может связано быть еще с нашей телесностью, да, но есть еще и, конечно, психологические причины, у каждого они будут свои. Ну вот, Здесь... смотрите, если вы говорите о глубокой депрессии, да, согласен, здесь стоит обратиться к врачу, возможно, даже медикаментозное лечение, если совсем все запущено. А если это вот просто вот легкая хандра такая вот, ну вот что-то взгрустнулось, как говорится, вот как с этим можно справляться? Есть какие-то методики, когда можно самостоятельно себя вывести из этого состояния? Ну, здесь, во-первых, нужно самому задумываться, когда это началось, как часто это происходит, да, потому что сейчас у нас такой бум мегапозитивизма, когда все настраиваются только на позитив, да, и отодвигают именно какие-то негативные моменты, и люди их очень часто пропускают, да, то есть, а чем больше мы отодвигаем, тем больше это влияет на нас, тем больше это усиливается, накапливаются, потом выплескиваются каким-то ненормальным образом, да, то есть это может быть там истерика или как раз вот какие-то более глубокие депрессивные состояния, да, поэтому это не нужно списывать со счетов, да, то есть, во-первых, сразу нужно задуматься, как часто это со мной, поискать причину, то есть, что являлось причиной, потому что очень часто бывает так, что, например, женщина подходит к зеркалу и говорит: «Боже, я толстая», да, и у нее как бы депрессивное состояние, но это только верхушка айсберга, да, то есть где-то внутри может, например, быть элемент того, что она в принципе не принимает себя, да, то есть, что она не любит себя, что она боится, что она там из-за этого лишнего веса не выстроит отношения, например, да, то есть это какие-то более глубокие тревоги, то есть здесь нужно копать все-таки в глубину. Я хотела сказать, что нужно побаловать себя всякими приятнушками, скушать что-нибудь приятное, выпить чай, да. Порадоваться, потом подойти к зеркалу: я да, толстая! Я толстая, пойду побалую себя вкусняшками. Нет, вкусняшки это, конечно, хорошо, опять же, если мы говорим про какие-то вот такие вот, разовые моменты, да, то есть мы можем послушать какую-то там приятную музыку или поговорить с каким-то приятным человеком, который поднимает нам настроение. Но все-таки, если мы понимаем, что это повторяется там практически каждый день или через день, здесь что-то нужно делать уже более конкретно, и здесь вкусняшками не обойдешься. Ну вот вы говорили о том, что человек расстраивается, мол, она толстая или там вот что-то не нравится всей во внешности. Это момент самоприятия, то есть как-то вот надо просто принимать себя
себя такой, либо стоит меняться тогда? Как с этим поступать? Здесь, вы знаете, есть такой И момент, правильно ли принимать себя такой, потому что можно в конечном итоге не совсем поместиться в зеркало, допустим, или что-то будет совсем из ряда вон выходящее, и такой, типа, ну, я принимаю Ну, себя я такой, такой. Ну, я такой, просто какой такая, я какая я есть, да, или я такой-то, какой я есть, да. Ничего страшного, что живот на соседнем стуле лежит, да. Нет, здесь, понимаете, во-первых, самопринятие мы его слишком как бы огрубленно понимаем, да, потому что самопринятие, оно все-таки про внутреннее, про то, что мы должны принимать в себе и по-хорошему должны понимать, что у нас есть не только там белое, пушистое, замечательное, потому что мы с легкостью можем, например, сказать, ой, я там красивый, я умный, я способный, но когда дело доходит, например, до того, что, о, а здесь я там жадный, а здесь я завистливый, мы не можем принять эти части, потому что нас с детства так приучили, что плохое мы прячем, хорошее мы выставляем на показ, да, то есть и когда человек начинает сам с собой как бы вести этот разговор, да, он тоже привык хорошее выставлять на показ, плохое прятать, отодвигать его. В вопросе веса здесь, конечно же, ну, нужно понимать, вот конкретно, который вы пример привели, да, что здесь это уже все-таки не про самопринятие, когда там я настолько толстый, что я уже никуда не влезаю, да, здесь это вопрос того, что я как раз отрицаю то, что во мне что-то не так, да, то есть и это как раз не про любовь к себе, потому что тот человек, если мы говорим про принятие, самопринятие, да, мы говорим и про любовь к себе. И человек, который, например, любит себя, он все-таки думает о том, что он кушает, сколько он там спит, с кем он общается, да, то есть он не глотает все подряд, он в себя не помещает все, что угодно, да, он выборочно к этому относится. Поэтому у него, в принципе, каких-то проблем со своей телесностью их быть не может, да, то есть это, наоборот, другая проблема не любви к себе, да, то есть почему я так не люблю себя, раз я таким образом, например, там выгляжу или так себя чувствую, здесь, наоборот, вот про то, что... Или я позволяю так с собой общаться. Да, потому что тема общения, это, конечно, тоже, ну, она очень важна. Те люди, которые вокруг нас, очень многие боятся быть избирательными, потому что ну, в нашем обществе это сразу то, что ты становишься каким-то высокомерным, ты выбираешь, и нас не приучили с детства большинство, да, то есть выбирать, Надо чувствовать. всем понравиться. Надо всем понравиться, надо всем угодить. И вот здесь как раз начинаются очень большие проблемы, потому что человек, как бы, он начинает ну, помещать в себя все съедобное и несъедобное, можно так сказать, да, то есть приятное и неприятное, хороших людей и не очень. Если ситуация в психологическом плане, человек понимает, что дошла уже до критической, лучше не заниматься самолечением, да, лучше обращаться к психологам, наверное, к людям, специалистам, которые могут помочь ему справиться с этой депрессией. Но здесь, опять же, вот как я сказала, если вы знаете, что в целом у вас все в порядке, вы это чувствуете и знаете, то вы можете спокойно справиться самостоятельно, да, ну, то есть то же самое, как к врачу, мы же не бежим при элементарном там насморке, да, но если у нас уже там гайморит, предположим, да, мы уже не можем заниматься самолечением.